Я рад, что в этот день, в этот первомайский день мы пришли к тому, что уже так долго пытались сделать, вот уже полгода. Я сегодня говорил, что, ребята, что, оказывается, первые шаги, они бывают не такими быстрыми. С того года все задумался, только сейчас мы уже ощущаем первые попытки, то, что реализовали. И очень, по-моему, отлично, на мой взгляд, вот то, что получается сейчас. Я уверен, что никто сейчас из вас еще не подозревает, во что это превратится в недалеком будущем. Возможно, люди, которые сейчас сидят за столом, войдут в историю. Так что вот я абсолютно в это верю. Поэтому я счастлив. Всех с 1 мая и всем добра и удачи. Ура! Ура! Но вдруг художник и поэт в дождливый вечер на стекле мою любовь нарисовал, открыв мне чудо на земле. Сидел я молча у окна и наслаждался тишиной. Моя любовь с тех пор всегда была со мной. И время, как вода, текло, и было мне с тех пор тепло, когда в дождливый вечер я смотрел в оконное стекло. Но год за годом я встречал в глазах любви свою печаль, усталость, скуки, тусклый свет. И вот любовь сменила цвет, моя любовь сменила цвет. Угас чудесный яркий день, мою любовь ночная укрывает тень. Веселых красок болтовня, игра волшебного огня. Моя любовь уже не радует меня. Поблекли нежные тона, исчезла высь и глубина, и четких линий больше нет. Вот безразличие портрет, глаза любовь глядит, а я не весел. Сердце понемногу успокоится, так и не успев постигнуть главного, что лист резной, качнувшись ветки, упадет и унесет с собой кусочек лета. А старик седой рукой слезу смахнет. Наступила осень, наступила осень, наступила осень для поэта. Класс, красавчик.